ужин. И сейчас у нас десерт. Chilled fruit kheer and cake. Знаете, похоже на кусок сыра, причем пармезана. Очень твердый. Вот на вид реальный пармезан. Смотрите. Пахнет сладким. Как будто действительно сладкий сыр с каким-то привкусом интересным. Я вот не знаю, может быть, это надо смешивать? Я сейчас спрошу. Подождите. Это такой сиропчик молочный. В нем плавает мякоть апельсина, по всей видимости, и кусочки каких-то фруктов. Надо узнать, может, их надо смешивать. It's too different or you need to mix? No, different one. This is the kheer, yeah, chilled kheer. And that is barfi, ma'am. Okay. What is it made of? This is also made out of dairy product, ma'am. Milk. Понятно? Не смешиваем.